Так, ребята, всем привет, сегодня финал, все-таки монтажную пену мы взрываем. Вот это поворот! Ребята, погнали, сегодня у нас пятая часть, это самая бомбическая будет у нас. Вот смотрите, вот газеты, короче, закидали, вот смотрите, вот она у нас, чтобы вы это знали, вот она. Монтажная пена, вот она, баллон стоит, короче, закидали на этими бумагами, ну, нафиг. И все, сейчас будем поджигать. Сейчас будем поджигать. Вон курочки гуляют, пускай не подорвутся нахуй. Бля, я чуть не обосрусь сейчас, если она взорвется нахуй там. Пиздец. Бля, куры подальше отходите, сейчас эта бомба взорвется. Вон куря гуляет. Ух, еба, нифига себе, вот это пена. Ребята, смотрите, что там, где это? Бля, баллон, где? А, вот он, баллон, смотрите, он ничего нет, самое. А я не знаю, что тут взорвалось или нет, хрен его пойми, блин. А нет, что-то это не то взорвалось, наверное. Монтажная пена, вот она в полном порядке, блин, я боюсь брать даже. С ней ничего не случилось, она вот просто горячая и все. Это, наверное, там баллон какой-то взорвался, по-моему, который был в предыдущем видосе. Блин. Эх, я не то взорвал, блядь. Я понял, мать. А, вот он, баллончик-то, вот он отлетел-то. Это получается второй баллончик взорвался. Сейчас, погодите. Подберем немножко гаража и бумаги. Сейчас будет поднамёк это все такое. Она просто плохо прогрелась. Это, блин, я случайно кинул баллон, он как-то это, смотрите, разорвался и пена вон выходит. Блин, ну это после нагрева, зараза. Смотрите, он как-то это самое, зараза. Сука. Пиздец. А если поджечь? Ох, бля, горит, нихуя себе. Ох, бля. Смотрите, горит вон. Вон горит. Ебать. Сейчас как бомбанет, блин. Там такое давление. Че вообще, блин. Ох, бля, ни хрена себе. Вот это выхлоп, а? Ух ты, нифига себе.
Я даже боюсь поближе подойти, а? Она же как бомбанет, блин. Зараза. Блин, я боюсь, зараза, а? Пиздец. Надо тушить эту суку. Сейчас возьмем вилы. И это самое. Как-то это самое, зараза, сука. Ох, бля. Вот я ее взял, короче, вот, бля, на вилы нахуй. Похуй. Вот я ее несу, короче, смотрите. Бля. Давай сюда ее, короче. Блядь. Motherfucking. Yo, shit. Oh my god. Motherfucking. Yo. Оу. Нифига себе. Охренеть. Все, я бросаю туда крашку. Поставить. Пускай горит нахуй. Крашка бомбанет или нет? Надо второй баллон. Надо второй баллон. Ого, ни хрена себе. Обалдеть. Вот это да. Ребята. Бля, ребята. Смотрите, тут все горит нахуй. Сейчас, погодите, я вилы возьму. Вон, горит, все, горит уже, все. Хорош. Куда, бля, пошло нахуй? Это уже не это самое, это тушить нужно, блядь. Motherfucking. Yo, shit. Охренеть. Бля, я чуть не охуела. Ой, блядь. Ебать. Как бомбанула, вообще охренел, а? Как она бомбанула. Эх. Ну ладно, хрен с ним. Там это монтажная пена. Пускай горит. Бля, твою мать. Вот это взрыв был, ребята. Блин, ставьте лайки, пишите комментарии, кажется. Жду вас. Вперед.